действительно в начале июня 3 числа этого года в Крыжевскую полицию поступило сообщение о том, что пропал малолетний ребенок, девочка Амина, 6-летнего возраста. Сообщили родители о пропаже ребенка. В тот же день начались активные поиски. Внесли в единый реестр доступного расследования уголовное производство по статье 115 это умышленное убийство с отметкой без вести пропавший ребенок. Это событие стало, получило определенный общественный резонанс. По данному поводу было много комментариев, комментариев в СМИ, каких-то расследований, проведенных журналистами, оценку давал кто-то. Полиция до настоящего времени не комментировала, ввиду того, что очень много было неясных вопросов и была необходимость в проведении массы мероприятий, следственных действий, потому что дело очень серьезное и, как, как показало мы время, мы не зря приняли такое решение, и была определенная необходимость в проведении тайно всех следственных действий. В настоящее время мы подошли к этапу, на котором я уже могу более или менее что-то прокомментировать. Пусть я дам не полную информацию сейчас, но уже частично у нас есть определенные выводы расследования, и я могу дать ту информацию, которую, я думаю, вас интересует, и которая, распространение которой не повлечет за собой какой-то негатив и как-то отрицательно не скажется на ходе дальнейшего расследования уголовного производства. Вернемся к обстоятельствам рассматриваемого, рассматриваемого дела. 3 числа июня родители Кудрявцевы действительно обратились в полицию и сообщили о факте пропажи их малолетнего ребенка данные граждане имеют детский дом, в котором находились пять приемных детей, а также их трое их детей. Значит, со слов матери Кудрявцевой, в этот день утром они поехали с мужем на вокзал встречать старшую дочь с поезда. И по пути останавливались за рынком терминал на объездной дороге, после чего по приезду на вокзал обнаружили, что в автомобиле отсутствует девочка Амина 6 лет. Вроде бы все как бы складно было в их в ихнем заявлении. Они предоставили кофточку, мы пригласили служебную собаку, пытались там взять след, устанавливать очевидцев проводили поиски до вечера в этот день, но как бы в их показаниях была определенная путанина и э, ну, изначально подсказывало на то, что данные граждане говорят не совсем правду. Но в частности, хотя бы тот факт, что мы к вечеру установили, что все другие дети почему-то в этот день ночевали у э, бабушки и дедушки, к примеру. И только лишь эта девочка Амина якобы была у них дома, и только она с ними поехала. Ну и ряд других обстоятельств, которые подсказывали, что приемные родители дают неправдивые сведения, дали неправдивое заявление о пропаже ребенка. Они были оба допрошены, дали указанные мною показания о пропаже ребенка. Мероприятия по поиску ребенка продолжались и ночью на следующий день, это 4.06. Со слов отца мы установили, что они уничтожили труп малолетней девочки. Отцом было указано место, в котором происходило уничтожение трупа ребенка и место, где он захоронил труп ребенка. В ходе проведения последующих следственных действий мы установили, что 2 июня 2 июня примерно около 21 часа вечера данные граждане вывезли труп ребенка в направлении города Николаева по трассе на 11 отъехали от города порядка 16 километров свернули в лесополосу где на расстоянии около 2 километров от дороги на протяжении около 1 часа Уничтожали труп ребенка путем сжигания в металлическом контейнере. В последующем останки сжигания, ими были выброшены на берегу водоема, который находился возле места сжигания. Труп ребенка, обогревший, был завернут в э, полиэтиленовый пакет, привязан в половине шлакоблока и э, захоронен в затопленном карьере в районе Мокра нами были обнаружены на месте водоема, где были выброшены останки, были обнаружены фрагменты тканей человека, фрагменты костей, изъяты были. Через несколько дней в водоеме было обнаружено в свертке, привязанной к шлакоблоку, обгоревший труп ребенка. В дальнейшем по производству проводилась масса мероприятий, в настоящее время могу сказать следующее, что при проведении молекулярно-генетического исследования Вернусь немножко назад. На одну из экспертиз, на судебно-молекулярно-генетическую экспертизу были предоставлены обнаруженные части ребенка и обревший труп, а также изъята зубная щетка этой девочки Амины. При проведении молекулярно-генетического исследования было установлено совпадение генотипов биологического вещества с зубной щетки с останками, обнужденными на берегу водоема и обгоревшим трупом. Вероятность совпадения ну, того, что этот труп является именно трупом девочки Амины и Останки. Вероятность совпадения почти 100%. Частота такой такого ДНК встречается у одного актильона женщин. То есть с таким ДНК может быть один человек на один актильон. Это, по-моему, число с 26 или с 27 нулями. Ну, то есть мы можем говорить о 100% на стопроцентной вероятности того, что обнаруженные нами останки ребенка и обгоревшие тело ребенка принадлежат Менгамине. На основании собранных следствием доказательств данным гражданам 21 июля было поведомлено о совершении преступлений предусмотренных статьей 207, 297 Уголовного кодекса Украины, части 3. Это надруга над местом похования або телом загиблого. Инкриминируется часть 3 данной статьи по признаку совершения преступления группы лиц. Предусмотрено наказание до 7 лет лишения свободы. Также им поведомлено Сообщено о подозрении в совершении преступлений, предусмотренных статьями 384 и 383 Уголовного кодекса. Это дача заведомо ложного сообщения о совершении преступления и э, дача заведомо ложных показаний. В настоящее время э, с прокуратурой согласовывается вопрос об избрании меры пресечения подозреваемым лицам. Вкратце. То, что я могу сказать, я сказал. Пожалуйста, если какие-то вопросы, задавайте. Скажите, пожалуйста, что, что поясняют такие родители? Что случилось с девочкой? Почему им, предъявлено, там, им не предъявлено обвинение в статье умышленного убийство»? Что из них произошло? И почему они такое совершили с их телом? Могу сказать, что родители не содействуют следствию. Меняют показания не рассказывают, не дают правдивые показания, не способствуют установлению истины, всячески препятствуют. А именно, какие они показания дают в ходе допроса, я пока не буду пояснять, так как это является тайной достигного следствия. Но ввиду того, что они действительно пытаются завести следствие в заблуждение, это свидетельствует, это как, как последствия предъявленное им подозрение э за преступление, предусмотренная статьей 384, дача сейчас показаний. А почему не Вопрос о их привлечении по статье 115 части 2 Уголовного кодекса в настоящее время продолжает оставаться открытым. Если не понятно, чего человечка... делать, что Мы продолжаем расследование в данном и в данном направлении тоже но для дальнейших выводов по поводу смерти девочки еще нужно время нужно еще время для проведения еще ряда следственных действий то есть мы уже есть у нас определенные выводы по данному поводу однако я сейчас не могу их прокомментировать извините пожалуйста я сейчас могу только лишь прокомментировать то, что у нас уже установлено на 100%, и тот факт, по которому гражданам сообщено о подозрении. То есть я уверен, что эти люди действительно совершили преступление, предусмотренное статьей 297 Главного кодекса, частью 3. Они действительно уничтожили труп ребенка. Мотив совершения преступления именно вот этого уничтожения трупа, как бы он ясен. и... Я не думаю, что требует дополнительных комментариев. Это, ну, а попытка, это было... попытка скрыть тело ребенка и сделать инсценировку того, что ребенок действительно просто попал без вести. Пожалуйста, у сказала, что принимается решение о пресечения. Они сейчас где находятся? Дома или где на свое время находятся родители, мне неизвестно, но мера пресечения в отношении их еще не избрана. Мы. Все прекрасно знаем, что пресечения может быть избрано только подозреваемому в данном случае. И ввиду того, что два дня назад им только сообщено о совершении данного преступления, потому что э, рассказанное мною выше исследование ⁇ это довольно-таки длительная процедура, и мы так их сделали, поверьте, в очень сильно короткий срок. Обычно занимает около полугода это все. Мы принимали максимум сил для того, чтобы это ускорить. Мы понимаем общий резонанс, тяжесть совершенного преступления. И как бы мы так, грубо говоря, за неполных два месяца добились тех результатов, которые перед нами стало, ставила общественность и которыми сами мы шли. Они на свободе, но в ближайшее время им будет избрана мера пресечения. В ближайшее время, я имею в виду, сегодня, завтра, послезавтра. Мы обратились уже к прокурорам с клопотанием тримания Педвартою. Сейчас данное клопотание сегодня согласовывается прокурорами. Я думаю, до вечера оно будет согласовано. Преступление совершали два человека, отец и мать. Обоим сообщено о, подозрении о совершении данного преступления. И обоим преступникам будет избрана мера пресечения. Скажите, пожалуйста, а отец от своих показаний? Неоднократно они меняют показания, меняют адвокатов, избирают различную тактику общения со следствием, всячески пытаясь запутать. И вот мы там находим какое-то новое доказательство, они раз под новое доказательство подстраивают свои показания. У нас еще там есть какие-то показания, у нас установлены там очевидцы, которые видели на месте совершения их процесса сжения людей, да. И они как бы, они постоянно пытаются подстроить свои показания, дабы избежать уголовной ответственности всячески. Есть постонародное слово, пытаются юлить. Вот, оно очень подходит в данной ситуации. А те показания, которые он дал в самом начале, он от них отказался или от Которые, то, что он действительно сжег Ну, как бы он эти показания отдавал с применением видеосъемки в присутствии двух понятых. Это его право отказываться, не отказываться, но данный факт зафиксирован. То есть подозрение будет... Добровольно, не в наручниках, сам показал. Да, понятно, это стресс и в тот момент, когда они это все рассказывали, действительно, как бы мама более правдиво рассказывала, а отец Кудрявцев, он изначально он и подпутывался немножко и по его моральному состоянию было видно, что он не говорит правду. И насколько мне <coughs> известно, с прессой отец-то и не общается, потому что он может быть что-то хоть осталось человечное в нем, и он боится рассказать правду, я думаю, Может быть, поэтому. Скажите, пожалуйста, останки, которые вы надели, позволяют установить причину смерти? Что говорят эксперты? И если это тоже следствие оставляет, то это не следствие о смерти или относительно? не В любом случае, эксперты ожидают предварительное какой то прогнозы, данные. Я обещаю, что в течение двух месяцев я отвечу на этот вопрос. Ну, то есть останки позволяют установить Замять реальную причину. причину, хотя бы вот это? Вы знаете, что то, что я сейчас скажу, будут видеть защитники подозреваемых. Я не хочу отвечать на этот вопрос. Родители все время приходят нормально, надо просто, то есть они не умиливают, они, они приходят, их вызывают, они приходят. Они максимально, вызывают. максимально делают вид, что они все делают добровольно, однако у нас есть определенные трудности с их вызовом и с их явкой. Они дома проживают, ну, вообще, в принципе, проживают. Вот, а там, они не вот не эти рост просто из города. Я не думаю. И сейчас один детский, один, один, один. Как бы, я думаю, вам известно, что решением Центрально-городского исполкома <coughs> был ликвидирован детский дом, прекращено, прекращено финансирование и пять приемных детей переданы в Центр реабилитации номер один города Кривого Рога, где они настолкаются в настоящее время. И по у меня информации, как бы она не относится к материалам криминального проважения, которые мы рассматриваем, они сейчас обратились с иском в Центральный городской суд. И, насколько мне известно, но я могу ошибаться, но, по-моему, Буканов, председатель суда, рассматривает иск в отношении службы по делам совершеннолетних, Центрального городского исполкома, и они обжалуют принятое решение о ликвидации детского дома. допрошено в ходе доследственного следствия. Допрошены в ходе доследственного следствия в настоящее время все дети, также взрослая дочь, и она действительно возвращалась в тот день на поезде, я не помню, куда она ехала, она действительно была, и это событие было подстроено как бы почему уже и сразу не был факт установлен, что они говорят неправду. То есть много было совпадений. И они же я говорю, они же говорят, и вот и кофточка ее осталась в машине. Смотрите, она вышла в туалет, а вот кофточка ее в машине. Вот мы приехали, вот старшая дочь, вот она выходит с поезда. Вот наша машина, как бы мы положительная семья. Ребенок пропал, ай-яй-яй, ой-ой-ой. И в те первые там минуты, часы, но ну, никто не мог понять, что оно приведет конкретным таким фактом. Это уже ближе там, после обеда начали, когда э, они более подробно же пояснение следователю давать, начали задавать наводящие вопросы, начали проверять их версию, допрашивать соседей, когда, кого они видели, детей. Э, они запретили общаться с детьми, но однако мы их впоследствии допросили все-таки в центре реабилитации с психологом. Но опять-таки давайте понимать том, что детки все-таки маленькие и с ними. Определенно сложно общаться. Мы там двух психологов приглашали. Ну, то есть, поверьте, работы проведено очень много по данному криминальному проварству. Я думаю, мы будем иметь более полную картину в конце достигного следствия. старшая Я думаю, вряд ли. Скажите, приемных детей вы говорите забрали, а с родными что? По решению исполкома родные дети находятся у них. То есть где они в настоящее время, у бабушки, у них, я не могу пояснить. И, я то, не, то, не знаю. Что На момент принятия первоначального решения я вам рассказал позицию принятого решения. Это больше направление именно службы по делам несовершеннолетних. если сейчас на самом деле, принято имя какое-то другое решение, вполне может быть. То есть я это сказал где-то информацию по состоянию на месячную давность. Да. Для людей не месяц, пишите, пожалуйста, останки были найдены недалеко от дома, вот этот водоем. Или это, это далеко от дома? Да недалеко от дома. То есть это, это... вот водоем, который буквально да, внизу была, в карьере. Да. И у Миколаевских. И э, в Николаевской области 16 километров от знака Кривой Рог в посадке обнаружено место именно сожжения. Там обгревшее место, есть обгревшее дерево. И недалеко от этого места есть водоем. Возле водоема обнаружены э, останки процесса сжигания, фрагменты костей, фрагменты тканей. И даже мы там проводили более детальное исследование водоема, обнаружили этот металлический ящик, в котором мы ее э, сжигали. В ходе осмотра места жительства данных подозреваемых даже обнаружили аналогичную часть шлакоблока, который был привязан труп ребенка. Как бы сомнений в том, что это сделали они, в том, что это ребенок. Ну, как бы есть масса еще других доказательств, которые я сейчас не хочу озвучивать. Пускай это до окончания следствия э, не подлежит разглашению. Скажите, а когда же приемным родителям тогда уже будет выбран? Громче, пожалуйста, я не услышал а, вопрос. Когда же приемным родителям будет выбрана мера пресечения? Э, мы обратились к прокурорам с соответствующим ходатайством. Я утром созванивался с прокурорами. У них есть сутки на согласование. Я думаю, сегодня до вечера. Прокуроры согласуют заявленное нами клопотание. Как бы прокуроры полностью нас поддерживают в по ходе расследования данного криминального превращения. У нас единая точка зрения, как бы и я не думаю, что в этом станет вопрос. А это прокуратура? прокуратура номер три, закрытных контрактов. Маме... Уже обоим поведомлено на подозрение в пятницу. Повторюсь, отец сам добровольно, без принуждения, без телесных повреждений, в присутствии двух гражданских понятых с применением видеосъемки показал данное место. Да, конечно же, в какой-то момент, но вы понимаете, что он же не хладнокровный убийца. И даже если он это совершил, то все равно он же думает об этом, переживает в каком-то момент. Может быть заиграла совесть, может быть стало страшно, я не знаю, побуждения какие, но он в какой-то момент, то ли следователь к нему вошел в доверие, то ли еще по каким-то обстоятельствам, я не знаю, он сказал, что да, вот так расплакался и вместе с следователем поехал, все это показал, да, действительно, после этого там, с ним поработали адвокаты, он в настоящее время вроде бы как явно и не отрицает то, что он это говорил, но закрылся и не подтверждает дан... ранее данное показание. Но ну, это же такое дело. Как бы факт остается фактом. Ребенок найден. Это он подтвержд... подтверждает ДНК. Спорить данный вопрос никто не может. Орудие совершения преступления установлено, маршрут движения есть. Они получат, я думаю, не, не так, наверное, по-другому сформулировать, они будут в любом случае наказаны в соответствии с законом, и их не вина доказана 100%. Давайте мы упускаем вопрос по 115 еще раз. Я через два месяца захотите прокомментирую отдельно, Смолили мы что-то установить и что конкретно мы установили. была естественной смертью, вызывается скорая помощь, вызывается полиция. Если ни при родители, то какие проблемы? Собственно, зачем нужно э, сжигать тело и, и от него так избавляться? Они пытались найти какие-то следы, свои коллабы. Какие-то версии рассматриваются Поймите, версий очень много. И... Вы я даже вас поправлю, не, не типичный случай. Я, честно признаться, даже и не слышал о таком. Чтобы было не только там то, что у нас в городе такого не было, это сто процентов, чтобы было такое на Украине, чтобы вроде как была полученная семья, которая значит, обладает там, детским домом, у которой пятеро приемных детей берут и так поступают с ребенком. Как бы это ужасный случай на самом деле по поводу рассматриваемых версий ну конечно же их масса и мы рассматриваем и опять таки я ну я не хочу пока месяц обсуждать это я не хочу догадки говорить поймите когда я буду точно уверен я скажу я уверен в этом у нас есть такие доказательства вот такой вывод версии ну и, и сами как бы все умные люди и... и можете предположить примерно те же версии, которые предполагает полиция. Но еще раз говорю, пожалуйста, я пока не буду комментировать данный э, вопрос, а давать ответ. Вы сказать, что я и так уже дал больше даже информации, чем хотел дать на самом деле.